Дорогие друзья, вы слушаете радио «Голос мира». Предлагаем вашему вниманию радиопрограмму «Читаем христианскую литературу», в которой прозвучит вторая передача, составленная по повести «Песни ветра». Подходила к концу и эта зима. С крыш, построенных на зиму избушек, свисали длинные сосульки. Всеми цветами радуги переливались в них лучи весеннего солнца. Ночи были уже не такими долгими и морозными. В одной из избушек шло вечернее воскресное богослужение. Кроме Прохора, не было уже никого, кто не принимал бы в них участие. Все воочию видели могущество Бога. Каждый чувствовал, как мало может сделать человек, если нет на его дело благословения. Один только Прохор в часы богослужений по-прежнему в одиночестве курил у ночного костра. Впрочем, не хуже других, сознавая свое бессилие. Здесь, у костра, он слышал обрывки песнопений и молитв. Сюда доносился голос Никифора, хоть и нельзя было разобрать слов. «Ну, наверное, опять превозносит любовь и мудрость всемогущего Бога». Прохор что-то проворчал в полголоса и вышел на берег реки, будто гнала его неведомая сила. Может, вернуться и послушать, что говорит Никифор? Ну нет, обойдутся и без него. Он медленно шел берегом реки, потом углубился в лес. Ночь была непроницаемо черной, но звезды... Звезды? В чистом легком воздухе они сияли неправдоподобно ярко и своим мерцанием будто провозглашали скорое наступление весны. Но еще не скоро придет настоящая весна. Прохор широко раскрытыми глазами смотрел вверх. Но думал он не о весне, не о величии ночного неба. Он чувствовал себя неуютно. Каждая звезда казалась ему оком Божьим, способным видеть его душу насквозь. Но что оно там увидит? Что вообще может видеть Бог в душе упрямого безбожника, такого как вот Прохор? Неужели ничему не научили его все трудности этой зимы? Где души тех, кто не дожил или не доживет до весны? Некоторые из них у Бога. А остальные? От горизонта до зенита сплошное мерцание. Разве можно укрыться от всевидящего ока Божьего? Вдруг он остановился. Прямо перед собой он увидел свет, неяркий, колеблющийся. Это не звезда и не горящий глаз хищного зверя. За окном, прорубленным будто прямо в сугробе, горела лучина. Прохор подошел поближе. В неровном тусклом свете он увидел за оконцем человека. Тот был похож на мифического барбаросса, у которого борода срослась со столешницей. Человек сидел неподвижно, глядя поверх лучины. Прохор не мог решиться нарушить священную тишину. Но человек шевельнулся и потер глаза, будто просыпаясь от сна. И тогда Прохор постучал в окно. «Входи, брат, кто бы ты ни был», — послышалось изнутри, и обитатель заснеженной берлоги открыл невидимую из-за сугробов низенькую дверь. Никто, кроме Бога, не слышал, о чем почти всю ночь говорили эти двое, и никто, кроме Бога, не видел, как в предутренний час они склонились для молитвы. В поселке все были обеспокоены отсутствием Прохора. В одной из избушек Никифор совершал утреннее богослужение. Все стояли на молитве, и впервые к ней присоединился голос Прохора и вместе с ним голос его нового друга. Все были рады. Прохор был теперь не только знающий и добрый атаман,
но и брат во Христе. Не прошло это событие и мимо внимания детей. «Ты слышал, как молился атаман?» — подтолкнула Андрея всезнающая Нинуля. «Думаешь, ты одна слышала?» «Андрюша, ну ты же помнишь, как он всегда ругался, когда дядя Никофор говорил о Боге? А теперь вот сам молиться стал. Он в ту ночь у Бога побывал, вот и научился. А Бог, он и наши молитвы услышал, и апостола к нам привел». «Да ты что? Он вовсе не апостол. Его имя Петр, только и всего». «Нет, апостол». Не унималась Нина, никогда не отступавшая от своего. «А не просто Петр, а наш атаман пусть будет не Прохор, а Павел. И тогда апостолов будет двое. Они обязательно приведут нас на небо к Христу и Иисусу». «О, ты думаешь, это так просто взять и повести людей на небо? Там мы только после смерти будем, а не все сразу здесь и сейчас. Ты поняла?» Как стало известно, Петр, возведенный детьми в ранг апостола, был 10 лет тому назад арестован за веру во Христа. Все это время он провел в заключении, но потом бежал и вот уже несколько месяцев жил в избушке под сугробами, на которую, пробираясь вдоль берега реки, случайно наткнулся Прохор. Петр сказал, что был бы рад присоединиться к ссыльным и стать членом их церкви. Кроме того, он сообщил, что несколько выше по течению реки стоит вмерзший в лед полусгнивший катер. Вероятно, он брошен командой, и по всему видно, что стоит он здесь уже очень давно. Даже больше похоже на то, что его принесло половодьем, потому что носом он упирается в размытый берег, потому и стоит. О его экипаже ничего не известно. На этом катере сохранился какой-то запас продовольствия и несколько ящиков с зерном. Если удастся отыскать пригодное для этого место, его можно будет посеять. Все слушали Петра с горящими глазами. Будущее стало принимать хоть какие-то реальные очертания. У людей появилась надежда выжить. Северное лето очень короткое, но обычно теплых дней бывает достаточно, чтобы успел вырасти и созреть урожай. А пока продолжался прежний образ жизни – забота о пропитании, о тепле и о безопасности. Когда стало пригревать солнце и осели сугробы, выполнять все эти обязанности стало значительно легче. Да и Петр в своих познаниях и практических навыках был равен Прохору, и они теперь несли бремя ответственности вдвоем. «Я же сказала тебе», — возбужденно говорила Нинуля, — «апостол он и есть апостол, а дядя Прохор теперь тоже апостол, и мы не пропадем. Тетя Варя, твоя мама, рассказывала, как два апостола, Петр и Павел, руководили в церквях. Вот и у нас теперь так будет. Больные будут исцеляться, и мертвые воскреснут. Вот увидишь, так и будет». Андрей с сомнением качал головой. Наступила весна, было уже тепло. Солнце пригревало во всю мощь. Однажды ночью всех разбудил невообразимый грохот. Петр объяснил перепуганным подопечным, что это трещит на реке лед, что начинается ледоход и что может быть наводнение, хотя их поселку оно угрожать не должно, потому что он расположен на высоком берегу. Припасы из полусгнившего катера предусмотрительно вынесли на берег. А на реке, между тем, разыгралась настоящая драма. Льдины надвигались одна на другую, создавая живописные и грозные ледяные торосы. Левый берег заливала вода, и река стала похожа на безбрежное море. Бурная вода из подтопленных деревень несла с собой мусор, обломки бревен и домашнюю утварь. Все, что только можно было, вылавливали.
Мальчики-подростки работали с азартом и были в восторге от каждого трофея. При этом они, конечно, не думали о том, что для кого-то это наводнение – катастрофа, а может быть и гибель. На большой льдине стояла лошадь и пугливо фыркала, глядя в мутный водоворот. Петр ловко закинул ей на шею петлю. Под ободряющие уговоры она перестала сопротивляться и, почуяв спасение, поплыла к берегу. А потом все замерли. На льдине стояла колыбель, и в ней все увидели ребенка. Кажется, он даже не плакал. С отчаянной решимостью несколько человек бросились на помощь. Колыбель доставили на берег. Подушка и одеяло остались сухими. Укрытая ими девочка спала. За время ледохода удалось еще спасти овцу с ягнятами и несколько телят. Их снесло вместе с клетью. Видимо, где-то выше по течению реки основательно затопило пологий берег. А может быть, и высокий берег тоже размыло. Поселенцы понимали, все, что половодье будто принесло им в дар, было безжалостно отнято от других. Наконец вода очистилась ото льда, и, как ни в чем не бывало, река снова катила сияющие ясной голубизной воды. Во время спасательных работ, конечно, невозможно было соблюдать осторожность, и начались простудные заболевания. Заболел и Прохор. При спасении девочки он проявил особенное бесстрашие и ловкость. Поэтому никто не стал возражать, когда он попросил, чтобы ее отдали ему. Девочке могло быть 1.5 года. Лепет ее был невнятным, и узнать ее имя было невозможно. По предложению Варвары ее назвали Поленькой. Варя не могла забыть свою дочь и в глубине души лелеяла надежду на встречу. С наступлением весны эти безлюдные места оживали. Дикие гуси и утки возвращались к своим гнездовьям. Певчие птицы заполняли лес. Величавые лебеди чертили на воде широкие расходящиеся круги. Почти сутки напролет было светло. Вечерняя заря сменялась утренней. Солнце перед восходом красило в розовый цвет легкие облака барашки. Птицы деловито строили гнезда, каждая на свой лад. Устраивали свою жизнь и люди. Петр, Никифор и еще несколько человек отправились на поиски подходящего места для будущей деревни. Расчистили лес. Когда прогрелась земля, положили в бороздки семена. Даст ли всходы сохранившееся на катере зерно? Одна за другой вырастали избы. Мужчины строили, женщины и подростки обжигали кирпичи для печей. Питались по-прежнему тем, что давала река и лес. Жители нового селения защищались от хищных зверей и от бродяг, которые нет-нет да натыкались на новорожденную деревню. С ними сравнительно легко находил общий язык Прохор. Были и такие, которые прислушивались к вразумлениям Прохора, присоединялись к общине и навсегда оставляли разбой и грабежи. Свою деревню таежные поселенцы назвали Патмос, подобно острову, на котором некогда Бог открыл Иоанну о будущем всего мира. Жители этой деревни старались сделать свой островок в бескрайней тайге местом, где бы обитала правда Божья. Обо всем, что происходило на этом острове, до мельчайших подробностей могла бы рассказать Луна. В ночи полнолуния она внимательно и доброжелательно разглядывала остров. День, заполненный тяжелой работой, заканчивался богослужением. Люди благодарили Творца за прожитый день, за то, что все остались в живых, что имели пропитание, что еще на несколько бревен стала выше строящаяся изба, что на другой уже навели кровлю, что на небольшом поле появились долгожданные всходы, пока редкие и чахлые, но они окрепнут и заколосятся.
Начинался день на Патмосе тоже с молитвы. Но этого Луна обычно не видела. Если она и стояла в это время на небе, то землю по утрам окутывал туман, а потом уже власть переходила к Солнцу, и в его лучах утренняя мгла рассеивалась, а на траве, на листьях и на хвое россыпью алмазов вспыхивали капельки росы. Но не только радость и надежду видела с небесных высот луна. Выходя очередной раз в дозор, она видела, что домов с крышами не прибавляется. Но подальше от деревни, на острове, появилось новое селение, каждое жилище в котором обозначалось крестом. И жилищ этих становилось все больше. Это было деревенское кладбище. Но не обходили остров и радости. Вот бывшие подростки, а теперь юноша и девушка, создали семью, и в этой семье появилась новая жизнь. Из некоторых же других домов люди уходили навсегда, под сень креста. Уходили в вечность, чтобы теперь уже самим с высот Господних наблюдать за жизнью на острове. Опустел дом и Никифора Замятина. Друг за другом его покинули хозяин и хозяйка. Никифор до конца своих дней был духовным попечителем в общине. Поддерживал, наставлял, поправлял и оберегал каждого. Его молитвы неслись к трону Господнему. И Варвара была под стать ему, исполненная доброты, любви, самоотверженности. Она всегда прославляла Бога пением и поддерживала ближних добрым словом и добрым делом. Заразная болезнь проникла на остров Патмос. Варя не отказывала заболевшим в уходе. И вот сама не убереглась. Другие поправлялись, а она следом за мужем перешла под сень креста. Никогда уже не увидит она на земле свою Полину, о которой не переставала тосковать. Но, может быть, она увидит ее с высот Господних. Когда провожали в последний путь этих столь любимых и необходимых островитянам наставников, Петр сказал: «Когда наступит час, Иисус поведет нашу церковь ввысь, на облака, в сретение Господу. Но до того часа да будет мир над маленькими могильными холмами. Но при звуках трубы архангела могилы разверзнутся, и почившие в Господе воскреснут. Да-да, и здесь, в этих безлюдных местах. И события подобного этому не было на земле и не будет вовек. Мы соединимся навсегда, на всю бесконечную вечность». И эти холмики тоже видела с высоты луна. Она смотрела молча, потом куталась в покрывало из багрово-серых облаков и уходила за горизонт. Слишком уж печальным было это зрелище. Уже добрый 10 лет выходила над Таежным островком в дозор луна. Многое она повидала. Андрей Замятин, сын Варвары и Никифора, стал взрослым. Слишком тоскливо и одиноко было ему в доме, покинутом родителями, и он ушел к Прохору. Дом его до весны оставался необитаемым. Зима была морозной и вьюжной. Из-за снежных наметов виднелась только крыша, и кругом ни стежки, ни дорожки. Одни синие в сумерках волны сугробов. Андрей давно уже сдружился с Полиной, названной дочерью Прохора. Научил ее грамоте, делился с ней познаниями, которые почерпнул за время своего недолгого обучения в школе. Учил ее всем премудростям жизни в тайге. Сейчас, когда Андрей остался один, она стала ему сестрой, чуткой и любящей. Долгие зимние вечера они коротали за беседой. Однажды он сказал ей:
Сегодня ровно год, как я потерял свою мать. И кроме того, сегодня день моего рождения. Полина не совсем поняла причину его печали. «Ну и что же? Я совсем не помню свою маму, и я не знаю, в какой день родилась. И даже точно не знаю, сколько мне лет. Прохор говорит, что, наверное, скоро 13». За окошком сгущались сумерки. Прохор какое-то время прислушивался к разговору своих детей, а потом задумался о собственной жизни. Все, что когда-то было ему близко и дорого, погибло. Смутные воспоминания пробивались сквозь пелену тумана. Мать с ухватом около печи, аромат наваристых щей, перестук сапожного молотка. Отец его был искусен в этом ремесле. Родители его были степенные, набожные люди. «И в кого у них забияка сын?» — удивлялись соседи. Ну да, лучшие годы его жизни прошли в тюрьмах, на этапах и на глухих таежных тропах, когда был в бегах. Потом его ловили и снова ставили в строй таких же, как и он сам, бунтовщиков. Ни семьи, ни детей у него никогда не было. Плакать о нем на воле было некому. Потом на этапах появились люди, которые вовсе не были бунтовщиками. У них просто вера была не такая, как у всех. Верить в Бога по-другому в глазах власти оказывается тоже преступление, за которое карают строже, чем за разбой. Многие из этапников и каторжников всячески старались их унизить и оскорбить. Прохор поступал точно так же. Теперь уже не найти тех, кого он обокрал или обидел. Эти люди с нетерпением и любовью переносили жестокость власти и злобу товарищей по несчастью. Прохор их не понимал. А теперь он сам один из тех. И теперь он понимает, что ради Господа стоит переносить любые тяготы в земной жизни. Нет, сам Прохор еще не удостоился принять поношение ради Господа. Но он чувствовал, что цена, которую за свою веру платили те узники, не была слишком высокой. Кому-то приходилось платить цену еще более высокую. Но и ею нельзя оплатить вечное спасение и мир в душе при жизни на земле. Этот дар не имеет цены. А для самого Прохора вера стала приобретением и в земной жизни. Он теперь не одинок. У него есть дети. Чудесная дочка и взрослый сын. Он понимал, что сын не останется под его убогой кровлей. Молодые люди уже не раз уезжали в окрестные деревни. Ну, это так говорится, в окрестные. На деле же до них десятки и сотни верст. Там, в обмен на пушнину, которую добывали таежники, они приобретали инструмент, простейшие орудия для обработки земли, а также кое-какую одежду, хотя ее научились изготавливать и сами. Обувь тоже. Прохор, к примеру, стал кожевником и сапожником. Овладели ремеслами и другие жители деревни. Патмос выжил. Община оставалась верной Господу, и Бог благословлял их. Но молодым людям здесь было тесно. Они хотели видеть жизнь в большом мире. Рано или поздно Андрей уйдет. И внутренне Прохор с этим смирился, хотя и не одобрял намерений названного сына. А между тем у очага Поленька говорила брату, задумчиво глядя в огонь. «Андрюша, слушай, как ветер поет. Ну вот, дует он из-за угла и над кровлей, наметает большие сугробы. А какой он там? Ты видел его?» Ну, ветер — это не человек и не зверь. Его никто не видел. «Но ведь он поет. Вот послушай. Ты знаешь его песню?» Нет, люди не могут петь песни ветра, тем более песню зимней вьюги. Ветер поет о многом, о том, чего мы никогда не видели, о чем даже не знаем. И он поет о тебе, о том, как тебя несла по реке льдина.
Он пел тебе колыбельные песни, а теперь поет о том, что ждет тебя в будущем. «Ну, так что же меня ждет?» Одновременно заинтересованно и пугливо спросила Полина. Этих слов мы понять не можем. Их нашептывает ему Бог. Бог знает все сразу, а мы узнаем понемногу и далеко не все. Ветру повелевает Бог. Сейчас он поет громко и грозно, а когда повелит ему Бог умолкнуть, он и замолчит. Помнишь, как было на море с рыбаками, когда Иисус велел ветру утихнуть? «Да, помню», — судорожно вздохнула Поленька. «Но я тоже хотела бы петь большую песню вольного ветра». Наша песня, она другая. Она несравненно лучше, чем самая мощная песнь урагана. Мы сознательно воспеваем Бога, а ветер поет то, что велит ему он. Но только потому, что это воля Бога, а не его собственная. Понимаешь? Девочка кивнула. Ее локоны в свете огня отливали черным золотом. Глаза задумчиво блестели, и в них светилась глубина ночного неба над безлюдной тайгой. Она долго молчала, зачарованно глядя на гаснущее пламя, и вдруг запела, тихо и мелодично. Воя бури за окном вдруг не стало слышно. Ее песня была о любви Божьей, и она шла из глубины души. Прохор, слушав, затаив дыхание. «Да, это наша песня», — думал он, — «и пусть она не умолкает, пусть вторит ей ночное небо и вся необозримая и необъятная таежная глушь». Дорогие друзья, время радиопрограммы «Читаем христианскую литературу» подошло к концу. Только что прозвучала вторая передача, составленная по книге «Песни ветра». Эта радиопрограмма была записана на студии радио «Голос мира». И эту книгу для вас читает Светлана Гончарова. Продолжение этих записей мы с вами будем слушать в нашей следующей передаче. Мимо текла река, плыли куда-то облака. Шел человек, была дорога нелегка. И человек мечтал о том, что он построит где-то дом и поселится счастье в нем, в доме одном. И человек мечтал о том, что он построит где-то дом и поселится счастье в нем, в доме одном. Если порою уставал, он неизменно напевал песню любимую свою, ту, что пою. Дом, как известно всем давно, это не стены, не окно, даже не стулья со столом, это не дом. Дом — это там, куда готов ты возвращаться вновь и вновь, радостным, грустным, нежным, злым, еле живым. Дом — это там, где все поймут, там, где надеются, где ждут, там, где забудешь о плохом, это твой дом. Дом — это там, где все поймут, там, где надеются и ждут, где ты забудешь о плохом, это твой дом. Мимо текла река, плыли куда-то облака.
Шел человек, была дорога нелегка, и человек мечтал о том, что он построит где-то дом и поселится счастье в нем, в доме одном. И человек мечтал о том, что он построит где-то дом и поселится счастье в нем, в доме одном.